бесполезно. В теле уже нет его души. Почему, Субару? Он бросил всех, кем дорожил. Взвалил на их плечи боли и невзгоды. Как вы могли? Хватит придуриваться! Никто не поверит в вашу наглую ложь! Я чуть с ума не сошла, думая о ваших намерениях. Больше не вынесу этого. Хватит мне лгать! И говорить, что делал все это ради меня! Говоришь, что делал это ради меня? Я никогда тебя ни о чем таком не просила! Даже ясно тебе сказала! Затирай свой нос, человек! И уж точно не тебе! Любит он нас, как же. Ты был безнадежен. Почему вы всегда оставляете меня позади? Что я вам сделал? Что я должен был сделать? Что я сделал не так? Почему вы так сильно меня ненавидите?